Ребят, всех приветствую на своем канале. Вот, выехал на природу отдохнуть сегодня без алкоголя, абсолютно трезвый. А то, как правило, когда удавалось куда-то выбираться такого плана поездки, обычно это всегда алкоголь, это пьянство. Сегодня трезвый. Последнее время, немного в двух словах о себе, 12 лет пребывал в пьянстве, в последнее время и запоями пил. Зовут меня Артем. Могу сказать, что вот последние, сколько получается, 8 месяцев будет в конце июня, как не пью. Немного успокоился, пришел в себя, стал немного, какой-то отрыв у меня произошел от алкоголя. Уже нету желания прям такого набухаться, иногда там пойти куда-то нажраться, что-то такое. Просто живу вот такой прекрасной жизнью, пока мне это... Настолько это в кайф, на самом деле, настолько это вновь. Вот приехали, ночь провели, сейчас утро, палатку разбили. Вот можно показать палатку общим планом. Сеанса, очень все прекрасно. Но так получилось, что еще даже в палатку за ночь не зашли, даже не переночевали в ней, пока занимались, тут костер жгли. Ну, в общем, романтика, все такое. Костер, ночь, рядом подаем. Сейчас с утра, может быть, еще порыбачим. Поэтому, ребят, жить трезво круто, жить трезво это кайф. Не перестану это повторять. Посмотрите, подписаны ли вы на канал. Если нет, то, пожалуйста, подпишитесь, комментируйте, пишите. Давайте продвигать канал, продвигать трезвость. Буду рассказывать о том, как мне удается жить трезво на своем канале, ребят. Все, всем жить трезво, всем счастья, всем добра, ребят. Пока, до встречи.